Привет, друзья! Представляю вашему вниманию голографический вентилятор Holoskop 3D P50. Диаметр лопасти 50 см, мощность 48 Вт. Поддерживает все форматы видео и изображений. Можете по Bluetooth подключить к нему колонку, и тогда ваше видео будет еще и со звуком. Также поддерживается множественная синхронизация, то есть несколько вентиляторов можно составить в один большой голографический экран. В упаковке сам корпус вентилятора, здесь 4 лопасти, провод подключения к сети, крепежные элементы и пульт управления. Собирается очень просто, устанавливается на крепление еще проще. В комплекте есть флеш-карта с базовыми изображениями. Управлять можно как с пульта управления, так и со смартфона или ноутбука. Как видите, изображение очень яркое, сочное и будет привлекать внимание.